Всем привет, всем добрый вечер. Ну вот такие вот пироженки получились. Кстати, того крема, который я делала с одной баночки маскарпоне, не хватило на все. И я, наверное, штуки 4, наверное, 3-4 сделала, сливки взбила. Добавила немножко сахарной пудры и добавила загуститель сливок, да, Занштайф. Это все еще тот же вечер, когда я их делала. Жду детей. Карина еще не приехала. Но у нас время уже 5:30. Скоро уже подъедут, но я уже, короче, сделала. Я посмотрела те первые, которые я делала, 2 штуки, вполне хорошо сохраняются. Так что можно даже заранее делать. Пока ждем, пошли гулять с собачками. Мы гуляем. У нас вечер, солнышко уже спряталось. Но зато днем сегодня был ветерок, а сейчас так тихо-тихо, ветра нет. И душно. Наверное, дождь ливанет. По прогнозу у нас стоит сегодня дождь. И на выходные тоже стоит дождь. Я не знаю, как мы грилить будем. Володя еще сказал. Погоду посмотрела, грилить вы собрались. На улице дождь, говорит, будет. А мы все равно собрались. Нам же все равно, море по колено. Я что-то сегодня так уже устала. Уже еле иду, Карина еще не приехала. Сейчас еще Карина приедет. И я еще побегаю. Зато спать буду, наверное, хорошо. Нет, между прочим, знаете, что я заметила? Что когда я сильно устаю, но в течение дня, я потом и плохо сплю. Не так, что прям лег, да, и отрубился. Нет, у меня почему-то такого не случается. Кстати, я тут на днях. Володя же после работы, когда приходит, он покушает, потом музыку на диване лежит, слушает. Ну и, короче говоря, засыпает. И потом храп такой стоит, как из паровоза. Я не знаю, очень сильный храп. Я взяла, ну я не знаю, наверное, на минутку звук его записала, его храп. И переслала ему. Гуна, вот посмотри. Переслала ему на телефон. И говорю, ну вот на, теперь откроешь и посмотришь, как ты храпишь. А то он не верит, он говорит, что он не храпит. Я говорю, ага, не храпишь-то. И знаете, что я заметила? Он вчера пришел домой, также покушал, ну все, помылся, покушал, как всегда. И пошел на диван музыку слушать. Ну и там через какое-то время он там потом засыпает такой под музыку от усталости. Ой, Жорочка, я на поводок наступила. Он лег на бок и спал, слушал музыку, лежал, слушал музыку на боку, ну и заснул также на боку. И ночью сегодня я смотрю, я даже сегодня ночью ни разу не просыпалась. Он так всю ночь, видно, проспал на боку и, вы знаете, не храпел. Я ему уже давно говорю, между прочим, может быть, кому-то... Ну, я ему предлагала, Володя, он, короче, не захотел. Думала, кто там идет. Он, короче, не захотел. Я когда-то давным-давно смотрела передачу Малышевой. И она говорила, что если человек храпит, можно на ночь ему... Ну, а храпит он от того, что он лежит на спине. Можно на ночь ему сшить такую большую... Ну, короче, взять большую футболку, ну, чтобы удобно было в футболке спать. И на спину сделать такой кармашек. И положить в этот кармашек теннисный шарик. Ну, знаете, вот эти не шарик, а теннисный мячик, которые вот эти большие, желтые. И когда человек спит и автоматически поворачивается на спину, ему получается неудобно, и он опять автоматически ложится на бок. Ну, я не знаю, может быть, кому-нибудь поможет такой способ. Стрекоза летит. Ух ты, ну ее не увидишь. Ее не видно будет, если даже я ее сниму на телефон. Может быть, кому-нибудь такая идея поможет. Я Володе тогда как-то предложила, он отказался. Сейчас покажу вам, у нас здесь все засеяно. Ну, я не знаю, что это, пшеница или рожь. Ну, в общем, короче, злаковые культуры. А говорят, что в Германии не сажают злаковые культуры, что в Германии нет своей пшеницы, нет своей муки. Все у нас есть, так что не надо паниковать. У нас прям тут с этой стороны и с той стороны
Вот видите, вот это все зеленое, ну, вначале трава, а там везде все пшеницей засажено. Сейчас покажу. Вот смотрите, какое поле. Все засажено пшеницей или рожь. Это, ну, неважно. Точно знаю, что злаковые. И сейчас с другой стороны тоже покажу. Ромашки в поле. И с этой стороны. Вот тоже какое огромное поле. Все засажено. Вот, смотрите, какое огромное-огромное поле. Все засажено злаковыми культурами. У нас уже начинает дождик идти. Такие уже мелкие капли. Сейчас, наверное, ливанет. Мои собаки не хотят идти еще домой. Но если сейчас ливанет дождь, видите, Соня как делает? А дождь все крупнее и крупнее начинает капать. Соня, давай-ка быстрее шевелись. Слышишь? Шевелись. Просто у меня там еще белье на улице. Ой, все уже быстро, ну, все чаще и чаще капли падают. Ну, на улице тепло. Я вообще люблю дождь, когда летом идет. Когда он такой теплый. Вы знаете, сколько раз мы попадали под такие дожди. Столько есть таких воспоминаний, как там мы классом, не классом, а группой, пошли в парк и подпали под такой ливень. Мы были все мокрые, вот полностью все. Но это был летний дождь. Поэтому он был теплый, никто не заболел. А я сейчас еще буду сразу убирать белье, потому что у меня еще моя сушилка сушится, стоит на улице. Я же сегодня днем стирала пледики с дивана. Ладно, мои хорошие, пойдем мы. Не знаю, буду я сегодня еще что-нибудь снимать или нет. Ну, скорее всего, уже, наверное, нет. Так что до завтра, скорее всего. Если что еще буду снимать, то вам, конечно, покажу.